Слышите? Что это за звук? Кажется, кто-то просится в гости. Действительно, это стихотворение Олега Григорьева «Стук». Как вы думаете, о чем пойдет речь? Откроем страницу 14 нашего учебника «Литературное чтение» и прочитаем. Олег Григорьев. «Стук». Я взял бумагу и перо, нарисовал утюг, порвал листок, швырнул в ведро, в ведре раздался стук. Можно ли это произведение назвать стихотворением? Да, есть рифма, созвучие окончаний строк, ритм. Что удивило вас в этом стихотворении? Необычная концовка, стук в ведре, будто выбросили не бумагу, а утюг. Что же помогло поэту создать шуточное стихотворение? Воображение и юмор – это первые помощники для создания юмористического произведения. Эти же качества, плюс наблюдательность, помогли Ирине Токмаковой, прекрасной детской писательнице, сочинить стихотворение «Разговор Лютика и жучка». Ирина Токмакова. «Разговор Лютика и жучка». «Лютик, Лютик, что хохочешь? Да ведь ты меня щекочешь, так листочки мне щекочешь, что не хочешь, захохочешь». Создается ощущение, что человек, читающий это стихотворение, смеется. Почему так получилось? Ирина Петровна использует щекочущие звуки «ч», «щ», «ш» и повторы, которые создают ощущение смеха. Получилась очень забавная картинка. Наблюдательность помогла писательнице. Она увидела, как сел на лютик жучок. Закачались листики и цветок, словно растение засмеялось. И родилось стихотворение «Шутка». Стихотворение Ирины Токмаковой очень похоже на скороговорку. Скороговорка – фраза с труднопроизносимым подбором звуков, которую надо произносить быстро и четко. С еще одной скороговоркой мы встретимся на странице 15. Она называется «Кулинаки-пулинаки» и сочинила ее Ирина Михайловна Пивоварова. Талантливая писательница и иллюстратор. Сразу по названию можно определить, что произведение шуточное. Прочитаем его. Ирина Пивоварова. Кулинаки-пулинаки. Скороговорка. Кулинаки-пулинаки, громко гавкают собаки, тихо тикают часы, чистят чижики носы. Кулинаки-пулинаки, тихо тикают собаки, громко гавкают носы, чистят чижики часы. Кулинаки-пулинаки, чистят чижиков собаки, громко гавкают часы, громко тикают носы. Кулинаки-пулинаки, где часы, а где собаки? Только тот и разберет, кто ходит задом наперед. Произведение Ирины Михайловны напоминает небылицу. Как вы думаете, данный текст можно назвать стихотворением? Конечно, здесь есть ритм и рифма. Посмотрим на рифму внимательно. Меняются ли слова в конце строк? Пулинаки – собаки, часы – носы. Слова не изменились, но как же поэтесса добавила путаницы? Остальные слова стали шалить и менять свои места. В итоге получилось веселое стихотворение «Небылица». Но это еще и скороговорка. Слова повторяются, хоть и меняются местами. Сравнивая произведения Олега Григорьева, Ирины Токмаковой и Ирины Пивоваровой, можно сказать, что все стихи шуточные. Чтобы создавать такие стихотворения, надо иметь воображение и юмор, уметь видеть необычное